Конфликт состоял в том, что 27 марта этого года я вместе с семьей и детьми приехали в магазин. Водитель останавливается, и начинается неприятный момент. Два этих молодых человека начинают выламывать дверь машины. Он, убегая от меня, несколько раз, опять же, мне в лицо начал из огнетушителя поливать. Уже на близком расстоянии опять нажал на спуск огнетушителя, и уже у меня не то, что было лицо все в порошке, а я просто его наелся и не смог дышать.